Добрый день, уважаемые дамы и господа, с вами Константин Белый, я отвечаю на ваши вопросы. Вопрос по воздушному отоплению был задан еще параллельно, можно ли использовать камин для отопления. Ну, давайте так, если это камин, как вот современные есть печи-камины, это фактически печь с большим стеклом, то да, печи-камины могут отапливать то помещение, в котором они находятся. Если это каминная топка, или это вообще, как некоторые говорят, если я сделаю открытый камин, сколько ж вот он в помещении, открытый камин у него, и, мол, столько дрова дадут тепла в помещение, это, не, как говорится, равное ни один прибор не может сделать. Однозначно. Сжигание у такого камина, да, будет полным, тепла будет много выделено, но все это тепло тут же уйдет в дымоход. Вот сюда на инфракрасное излучение пойдет минимум тепла, потому что отсюда у нас идет огромный поток холодного воздуха. И он уходит прямо в дымоход, не куда-нибудь, он захватывает. И главное, что если мы отсюда уберем подачу воздуха, камин у нас гореть не будет. Поэтому открытый камин больше тепла не дает. Открытые камины дают тепла 3, максимум 5%. Больше они не в состоянии дать. Другое дело, когда это камин закрытый. Когда закрытый камин, мы можем, как говорится, горение регламентировать. А вот здесь, который проходит дымоход, уже мы, во-первых, уменьшаем диаметр дымохода по сравнению с тем дымоходом, который в открытом камине. И, понятное дело, с этого дымохода можем часть тепла отобрать. КПД вот этого камина уже может достигать и до 20%. Понятное дело, что этот камин будет не дешевый, потому что это отдельно каминная вставка и плюс еще каминная отделка, плюс еще вот этот дымоход. В целом получается сооружение не совсем дешевым, но оно более оправдано, чем открытый камин. И опять же, полноценного тепла все равно оно не даст. Она даст вот одно помещение, оно немножко отопит. Чтобы рядом помещение отопить, много тепла не будет. И для того, чтобы быть дополнительным источником тепла, подогрева, это хорошее решение. Для того, чтобы быть единственным, полноценным, слабо. Почему? Потому что сидеть истопником возле камина и все время его топить, не каждый этим будет заниматься. Люди и спать хотят, и все. А если у вас только один этот прибор, понятное дело, что у вас будет сильно выхолаживаться ночью. Несмотря на то, что есть камины, которые теплоаккумулирующие камины, но это все равно это не печь. Вот печь там огромная, там, может быть как та же русская печь, огромная закладка, огромная кладка, там массив печи, и она потом отдает тепло. Поэтому камин будет, конечно, здесь уступать печи, значительно уступать. Ставить ли камин? Да, это ваше решение. Потому что очень часто в дизайнерских решениях камин должен быть. Должен быть, значит, ставьте его. Какое-то тепло он даст, красоту он даст, решение он вам, оформление помещения тоже сделает. Поэтому вот здесь бы я все-таки, как говорится, не взялся на себя смелость рекомендовать вам именно установку камина. Больше всего вам даст рекомендацию в этом деле дизайнер. А отопление от него вы много не получите. Это мое мнение, мое сугубо личное мнение. Так что вот думайте, решайте, нужен вам камин или не нужен. А пока у меня все. Всего вам доброго.